Почему Миннесота не может связаться с Капризовым? Кого из россиян в Монреале встретили оглушительным свистом? Как Василевский сделал то, что в НХЛ не удавалось ни одному вратарю за 80 лет? Привет, это Кубрик Стэнли. В этом выпуске расскажем о третьем матче финальной серии между Тампой и Монреалем, а также, как обычно, обсудим самые интересные новости за прошедшие двое суток. Важно! Подпишитесь на телеграм-канал Кубрик Стэнли. Так мы точно будем на связи. Ссылка в описании и в QR-коде на экране. Не будем терять время, погнали! Тампа обыграла Монреаль в третьем матче финальной серии Кубка Стэнли и теперь находится всего в одном шаге от второй победы в Кубке подряд. Команды провели пока что самый результативный матч финала и забросили на двоих 9 шайб. Лайтнинг начали встречу очень бодро и уже к середине четвертой минуты вели в счете 2-0. Первым отличился Ян Рута. Его бросок от синей линии достиг цели, в том числе благодаря трафику. Чешский форвард стал автором уникального достижения. Он первый игрок в истории НХЛ, который забил в июле. Обычно в этот месяц в лиге идет межсезонье. Через минуту Тампа получила попытку в большинстве после того, как Эрик Стал выбросил шайбу за пределы площадки. Это была единственная попытка Лайтнинг разыграть лишнего, и они ей воспользовались, справившись с лучшей командой Кубка Стэнли 2021, играющей в меньшинстве. Виктор Хедман забил с передачи Никиты Кучерова и установил еще один календарный рекорд. Он стал первым в истории НХЛ, кто забивал в каждом месяце. После двух быстрых пропущенных шайб Доминик Дюшарм, вернувшийся на скамейку после коронавируса, взял тайм-аут. После Монреаль чуть не получил третий гол, но на опасные выпады соперника канаденцы смогли ответить результативно. Филипп Дано рикошетом от штанги попал в ближний угол ворот Андрея Василевского. Михаил Сергачев, который на представлении игроков попал под свист 3500 человек, в этом эпизоде пытался помешать Дано, но помехой для канадца он не оказался. После гола наш защитник подарил Монреалю большинство, которое также было для них единственным, но молнии в меньшинстве выстояли. Сергачев закончил встречу с полезностью -1. В первом периоде канадиенцы нанесли по воротам Василевского 17 бросков, а всего Большой Кот сделал 32 сейва при 3 пропущенных шайбах. Одержав 11-ю победу над Монреалем подряд, он стал первым вратарем за 80 лет с такой серией против канадиенс. Чтобы повторить рекорд, установленный голкипером Торонто Тюрком Бродой в конце 30-х годов, Андрею нужно выиграть в следующем матче. Также Василевский стал первым вратарем из Европы, одержав 8 побед в финале плей-офф. Всего в истории НХЛ эта планка покорилась 21 голкиперу. Во втором периоде Тампа снова забила 2 быстрых гола. Один из них принадлежит Никите Кучерову. Российский нападающий забил свой 8-й гол и набрал 32 очко в текущем розыгрыше. Куч повторил результат Евгения Кузнецова и приблизился к рекорду Евгения Малкина, о котором мы подробно рассказали в прошлом выпуске. Не забудьте посмотреть, ссылка в описании. Набрав 127 очков в сумме, Кучеров вошел в топ-50 бомбардиров НХЛ за всю историю. Он делит 48 и 51 места с 3 игроками. Никиту признали второй звездой встречи. Благодарим легального букмекера BetBoom за поддержку при создании видео. Получи до 2000 рублей по промокоду Кубрик за регистрацию на сайте или в приложении нашего надежного партнера. BetBoom – лучший букмекер по версии «Спорт» и «Россия». Подробности по ссылке в закрепленном комментарии. Автором 4-го и победного гола стал Тайлер Джонсон. Он удачно сыграл на добивании после броска Матье Джозефа. В конце второго периода Ник Сузуки сократил отставание до 2 шайб, но все же не казалось, что это может стать началом камбэка. Тампа была очень хороша, а Монреаль много ошибался и выглядел не так убедительно, как в прошлых матчах. В третьей 20-минутке Лайтнинг действовали уверенно и легко, будто играя в свое удовольствие. Зрители увидели еще 3 гола. 2 от Тампы, Джонсона и Коулмана, и 1 от Монреаля, который забил Кори Перри. Третий период, как и предыдущие 2, закончился со счетом 2-1 в пользу Лайтнинг. Итоговый результат 6-3 приблизил Лайтнинг ко 2-му титулу подряд. Молнии повели в серии 3-0, и это всего 3-й такой случай за 22 года. В 2 предыдущих случаях Лос-Анджелес выигрывал Кубок Стэнли в 2012 и 2014 годах.
обыграв в серии Нью-Джерси 4-2. Последним, кто выиграл финальную серию в сухую, был Детройт. В 1998 году Red Wings разгромили Вашингтон. К другим новостям. Миннесота не может выйти на связь с Кириллом Капризовым. По информации журналиста Майка Руссо, форвард находится на рыбалке в Сибири без интернета, поэтому клуб надеется, что сможет связаться с российским хоккеистом в конце следующей недели. Пока Капризов находится вне зоны доступа, клуб подписывает новые контракты с другими игроками. Нападающий Юэль Эриксон Эк получил 8-летнее соглашение с кэп-хитом $5 250 000. В прошлом сезоне 24-летний швед набрал 30 очков в 56 матчах. Нападающий системы Чикаго Андрей Алтыбармакян рассказал, что в клубе довольны его сезоном, проведенным в ВХЛ. В 29 матчах за Рокфорд 22-летний россиянин набрал 12 очков при полезности -1. Конор Макдэвид выразил надежду на участие в Олимпийских играх 2022. Также канадец рассказал, что при подписании коллективного соглашения НХЛ взяла на себя обязательство допустить НХЛовцев на игры. Чикаго рассматривает возможность обмена Данкана Кита, который в составе Блэкхокс выиграл 3 Кубка Стэнли. Срок соглашения защитника с зарплатой $5 538 000 рассчитан до конца сезона 22-23. Андре Туриньи – новый главный тренер Аризоны. Он подписал 3-летний контракт. 47-летний специалист работал в штабе сборной Канады на победном чемпионате мира 2021, а также привел к золотым медалям молодежку Кленовых листьев в 2020 году. Кубрик Стэнли рассказал о 3-м матче финальной серии между Тампой и Монреалем, а также о самых интересных новостях за прошедшие 2 суток. Поставь лайк и подпишись на канал, чтобы первым узнавать про новые сюжеты. Спасибо за просмотр, до встречи!